Сюда теперь не стыдно привезти мировых звезд. Хотелось бы не только слышать, как здесь поют прекрасные певцы с потрясающими голосами, но и спеть, как они. Увы, у меня нет такого голоса. Такого голоса, который, ну, хотя бы первые 5 рядов услышали, сказали бы: слушай, хороший голос. И я от имени всех мужчин преклоняюсь перед вами, о женщины. Вы молодцы, делать такую, ну, бессмертный балет у нас в театре. Молодцы, девчонки, молодцы. Человек, который всегда стремится к новому, вот, наверное, это он любит жизнь, и жизнь будет его любить. Я тоже стремлюсь что-то сделать, но чисто только по то, что я могу. Это кино. Мы паяцы, но мы любим это дело.